Всем доброго времени суток. Сегодня будем делать вот такой чехол на нож Victorinox. Конструкция схожа с классическими пластиковыми чехлами Victorinox Spartan. Спокойно помещается. Раньше я делал чехлы более прямоугольной формы, но при нахождении ножа в чехле края топорщились некрасиво, а здесь все выглядит достаточно красиво, симметрично. Поначалу, конечно, чехол будет еще груб, но в процессе эксплуатации все это примнется, зажмется и будет достаточно красиво. Что нам потребуется для изготовления такого ножа? Две заготовки размерами: по длине 11,5 см, по высоте 5 см. Конечно, это далекие размеры от размера самого ножа, но нужно учитывать запас на швы по полсантиметра с каждой стороны, с трех сторон, и запас толщины, который будет компенсироваться натяжением кожи. То есть вот видим, что свободные места, свободная кожа, она уходит в толщину. То есть вот она. По факту-то. Что делаем дальше? Дальше нам нужно закруглить края. Обычно я использую свою любимую линейку. Вот такую. Но ни один из предложенных размеров мне не подходит. Поэтому поступаем вот как. С каждой стороны отмечаем середину. Соответственно, 2,5 сантиметра. И теперь от каждого края в этой середине мы отступаем также 2,5 сантиметра. Берем циркуль или что-то подобное. Делаем такие действия. Идеально ровно может не получиться, но ничего в этом страшного нету. В любом случае, после сшивания мы будем все подрезать, подбивать. На первый, на второй. Сейчас берем нож и аккуратно все это вырезаем. Следим за тем, чтобы у нас нож был перпендикулярно поверхности. Чем аккуратнее мы сейчас вырежем, тем в дальнейшем у нас меньше будет обработки. Не старайтесь с одного прореза отрезать, потому что если вы будете сильно давить на кожу, ее может повести. В дальнейшем это прибавит работу в обработке. Наши заготовки вырезаны. Не старайтесь все это подровнять, по той простой причине: равняя на одной стороне, вы будете уходить от другой стороны. Соответственно, все это будем подравнивать после сшивания. Дальше мы что делаем? Размечаем линию нашего будущего шва. Пробивать начнем на расстоянии 2,5 см от края заготовки. Их можно было обозначить до отрезания. Ну, либо просто ориентиром взять точку, от которой мы брали, размечали. Пробиваем сначала в одной заготовке.
Прикладываем другую, чтобы все было красиво и аккуратно. И также отмечаем, откуда у нас пойдут первые отверстия. Теперь дальнейшее пробивание у нас должно идти параллельно. То есть сделали здесь, например, раз, два, три пробоя. Сделали здесь 3 пробоя. Соответственно, на второй заготовке ровно таким же образом. От этой точки делаем 3 пробоя. Размеры могут быть любыми. Все это, скажем так, опытным путем подобрано. Дальше, когда переходим на закругление, я выкручиваю 3 зуба с своего пробойника, оставлю 2. Это требуется для того, чтобы сделать гладкий этот поворот. Вот, соответственно, чтобы здесь все было равномерно, количество отверстий одинаковое, расстояние одинаковое от края. Но такие вот метаморфозы круглых изделий. Поэтому мы просто сейчас поставим отверстие ровно посередине между двумя крайними отверстиями с обоих сторон. И от этого предотвратим перекос изделия. Дальше берем иголку нитки. Складываем нить вдвое и меряем по нашей заготовке. То есть нам хватит нить за глаза. Иголку. Капрон у меня уже вощеный, плетеный. Продеваем нить в иголку. На расстоянии 2-3 сантиметров мы иголкой протыкаем посередине нить. Образуется у нас такая петля. И вытягиваем. С другой стороны ровно так же. Продели. Проткнули, вытянули и затянули. Сшивать мы начинаем не с крайних отверстий, так как у нас седельный шов заканчивается возвратными швами. То есть видите, крайние 3 шва двойные. То есть, соответственно, начнем мы с 3-го отверстия, дойдем до 1-го и развернемся. Как здесь дойдем до крайнего, 3 сделаем возвратных для закрепления нити. Сейчас, как сошью, приступим к обработке. Наше изделие сшито. После сшивания всегда рекомендую пробить швы молотком. Если у вас кожа лакированная или достаточно мягкая, нежная, боитесь повредить, то можно компенсировать удары, просто проложив еще один слой кожи. Смотрим, что у нас получилось. Достаточная куча косяков. Поэтому мы края и не обрабатывали. Если бы, конечно, мы делали это все по предварительно вымеренных лекалах, уже все, чтобы четко было, то такого бы не было. Берем лезвие от опасной бритвы и начинаем все это обрезать. Медленно, не спеша, аккуратно.
Лезвие также стараемся держать перпендикулярно нашему изделию, потому что мы можем срезать под углом. Сам стык будет ровен, но край будет неровным. Косяков становится меньше. Дальше берем специальный инструмент для снятия фаски края кожи. Обычно я это делаю до сшивания, но так как у нас много чего пришлось обрезать, я об этом знал, чтобы не переделывать одну работу несколько раз. Не забываем снять вот в этих местах изнутри, для придания аккуратности нашего края. Далее, для придания более аккуратных округлых очертаний, видно, что у нас есть косяки, берем наждачную бумагу. У меня зернистость 80, но можно взять и 200, что-нибудь помельче. И аккуратно вот так вот все эти неровности, также заходя на фаску, мы зашлифовываем, придаем более аккуратную форму. Еще момент при шлифовании. Проводите по краю пальцами, вы будете чувствовать, где у вас выпирают бугорки. Далее мы черним край, используя обычную обувную краску, жидкую. Она быстрее впитывается, быстрее сохнет. Даем краске чуть-чуть подсохнуть, берем воск. Натираем край воском. Обычный пчелиный или свечной воск, только не перепутайте с парафином. Натираем по всему периметру. Дальше я использую такой инструмент. Это называется сликер. Но если у вас его нет, можно взять обычный шерстяной носок. У меня он уж такой бывалый. Укладываем заготовку и начинаем вводить так по краю. То есть видно, что носок у меня полирует сам край, сам торец. После всех манипуляций для особо придирчивых нужно проверить ровность снятой фаски. То есть вот здесь мне можно еще снять ее. Вот здесь видите, что здесь больше снято, здесь меньше. Сейчас я закончу все работы с ним, и он будет готов. Нож также без проблем помещается. Нет смысла полировать торец в ноль. По той простой причине, при частой эксплуатации слои кожи будут расходиться, сжиматься. И все это просто не будет давать ему сохранять свой прежний вид. Спасибо за внимание. Всего доброго. До скорых встреч.